Ох, привет всем. Ну, короче, что-то у меня сзади застучало. Вот, облазил форумы. Говорят, там суппорта, всякая фигня, в общем. Ну, не фигня, конечно. Суппорта, все подстукивает. Но когда-то я менял здесь на японские колодки задние. Видать, что-то не докрутил. Все пошатал, все поболтал. И при внимательном рассмотрении. Смотрите сюда. Нету, а там откручен. И причем, смотрите, самое смешное, она все от руки. То есть я где-то потерял болт. Вот такая фигня. Весь стук. Бля. Будем искать болт и устранять постукивание. Всем удачи. Затягивайте, протягивайте, может даже ставьте на фиксатор резьбы. На фиксатор, скорее всего, я поставлю. Все, удачи всем.